Обрати брюки чи спідницю не про вічне жіноче нічого вдягти. Йдеться. Я про вибір між кар'єрою і боротьбою на рівні з успішними чоловіками та сім'єю і ну і ту офісну погоду. Я думаю, що как раз гармонічне совміщення різних сфер життя робить женщину щасливою і успішною. И с этим согласится, может быть, каждая женщина. Я сегодня мала радость с такими успешными и счастливыми поспелкуваться. Я знаю, что некоторые девочки э, могут реализовывать себя, когда у них несчастная любовь, когда они в страданиях, когда они в каких-то там жизненных таких стрессах. И вот они аккумулируются и как-то собираются, и вдруг они ведут какие-то шедевры, либо в бизнесе, либо в искусстве либо в науке, но ну как-то вот это их сподвигает. Меня же сподвигают простые человеческие э, радости. Универсального секрету не существует. И с чего Порады наших успешных леди. Отталкиваться прежде всего от своих желаний. Куда тянет, куда хочется пойти. Пусть это даже будет не свойственно для женщины профессия. Или сугубо женская, например, парикмахерское искусство, дизайн. Не отталкиваться от каких-то социальных стереотипов. Слушать прежде всего себя. І законодавство ніби на боці українських амбітних жінок. А в той же час, на жаль, хоча ці норми закріплені в про працю, і в законі про забезпечення рівних прав чоловіків та жінок і в інституції України, але немає дієвого механізму реалізації цих норм. Дуже тяжко державному органу об'єктивно встановити, що жінку не взяли на роботу саме через наявність у неї дитини. Це не подвік родити рібінка і. воспитывать его и стараться реализовать себя как мама. Другое дело, что подвиг суметь организовать себя вот так правильно во времени, да, чтобы хватило а, и на одного ребенка, и на второго, и на музыку, и на творчество, и на бизнес, и и на любовь к мужу, и на завтраки, и обеды, и ужины, и значит и свидания по пятницам, и кино по субботам. Ну, в общем, понимаете, это же невозможно перечислить все, что, мне кажется, женщина должна делать. Я стараюсь, у меня не всегда получается, но если меня любят, значит, в некотором смысле я успешна, если меня слушают, значит, тоже я успешна, я буду стараться дальше это делать. Исследования показывают, что как бы женщины не говорили, что им сложно, что, им, э, очень, что они очень утомляются, что они вынуждены на себе все нести, но попробуйте у них забрать их работу, это невозможно. Тож, что, дорогие дамы, успешной погоды у наших офісах.